Давно не были. Ой, морем пахнет. Полетели куда-то. На юг летят, вот, видишь? На юг, конечно. Что-то холода здесь наступать, значит. Наверное. У нас же север-юга. Ух ты, сегодня, похоже, весна опять пришла. Теплый. Ох, как красиво стало. Пока погода стоит, занимаемся садом, деревьями. Сейчас еще нужно будет обработать. Листья уже все опали. Как раз время. Это жиродель. Вот эту алычу надо будет нам поукоротить. Она очень высокая. Покоротить его. Вообще убирать? Конечно, под самый корень. Все, она заболела. Тоже заболела. Ну вот. Так смотри, вон. Бесполезно. Сохраняли мы 3 года Вон, деревья. видишь? Ага, Вон. тоже эти грибы. Грибы этот, тутовики, они сейчас распространяют. Тутовики, да. Споры полезли. Угу. А не было ведь на этом? Не было. О, так что вон тоже в шве. Так что мы, получается, вообще без деревьев остаемся. На этом-то нету? На этом вроде нет. Ну, на этом что, камедь? Нет? Что-то есть как камень. Камедь, да. Вот она. Похоже на камедь, да. Что, мне тут опять кошки наландшафтнили? Так, вы живые тут? С перья листочки поопали. Барбарисик тоже. Это после морозов. Тучки начали ходить. К вечеру обещает дождь и завтра. Так, ну что у нас, какие продвижения здесь в ремонте? В общем, подготовлены стены уже под шпаклевку. Стену уже Андрей выровнял. Это вот снизу в углах у нас были стены очень-очень неровные. То есть не то, что так вот прямые, а тут вот где-то выемка, где-то недобор. Вот Андрей все выровнял. Косяки вот здесь у двери все выровнял. Эту дверь снял. Вот здесь угол тоже был сильно туда заглублен, как выемка. Тоже все выровнял. В общем, стены вроде как все подготовлено.
Так. Ну, здесь тоже. Сейчас свет включу. Так, здесь тоже у окна все откосы сделаны. Вот у окна все откосы. Вот эту дверь все зашпаклевал. Уже подсыхает, потому что это было сколько? 2 дня назад. Так что вот. В общем, сегодня будем начинать шпаклевать стены. Ну, то есть уже под поклейку обоев. А еще вот откосы у дверей тоже сделала. Вот уже внизу тут все. Ну и тут уже, наверное, все уже, да, схватилось. Вот. Так, ну, дверь сюда принесли пока, что уже складывать дома негде, на веранде забито. Спрашивали про эту дверь. Мы тоже были очень сильно удивлены, что это деревянная дверь. Мы сначала думали, что, знаете, там бывает картон, по бокам бруски, картон и шпон сверху. Здесь он полностью деревянный. Андрей все просмотрел. И не знаю, и все. Дверь тяжеленная, конечно, очень тяжеленная. Так вот. Почему такие цены, я уже говорила, потому что это единичные двери стоят, которые на витрине. Витринный вариант. Но эти не сильно так замызганы, мы уже посмотрели их, рассматривали. Вот. Потому что там белые двери, когда, вот, знаете, смотрят, у ручки там немножко грязновато уже. И к тому же мало кому нужно одну всего дверь межкомнатную. Если меняет двери, то меняют там, не знаю, ну, 2-3 двери. А то, что по одной, поэтому они у них, чтобы не залеживались, и, коллекции тоже меняются периодически. И вот у них такая вот распродажа. Мы, конечно, очень сильно удивлены были. В общем, у нас весь полностью комплект. То есть, ну, с коробкой оно шло, дверь, коробка это 3000, и плюс ручка, петли, что-то там еще 1000 рублей, 1100. Вот, вся готовая дверь вышла нам 400. Так, эта дверь пойдет у нас вот сюда вот межкомнатно, вот между комнатами. А что решили с дверью, которая будет в санузел? Мы смотрели там, видели белую тоже, она такое ощущение, что она как пластиковая, тоже очень такая качественная, хорошая дверь. Она изначально стоила вообще 19 тысяч, но там, так как витринный образец последний, ну, одна осталась дверь, ее тоже распродают по 3000. Вообще нам понравилось, но у нас проблемка. То, что она дверь одна, и нам открывание надо в эту сторону, а у нее вот в ту сторону. Она нам не подходит. И решили сюда заказать пластиковую дверь. Обычную, знаете, как на балконы идут. Такая без стекла. Просто обычная пластиковая дверь. Потому что там все-таки санузел, ванна, душ. Поэтому, чтобы все осадки не размокали, не разбухали, не косились двери. Вот решили сюда пластиковую заказать. Но это мы ее будем не сейчас, ближе уже к делу. Когда... Вот. А сейчас пока вот эта комната приготовлена под шпаклевку. Вот сегодня будут шпаклеваться стены. Ой, вчера лопнул вот этот опрыскиватель. Аж, вон видите, как разорвало. Это Андрей обрабатывал грунтовкой, да, Леш? Грунтовкой накачал, а он как взорвется. Вот. Это у меня для цветов был. Он самый дешевый, не помню, рублей 250, что ли. Совсем дешевенький был. Пришлось нам покупать такой, вроде хороший опрыскиватель. Так, 1,5-литровый. Вот, а пока нам еще нужно, потому что еще не все стены обработаны, да и пол надо будет. Этой грунтовкой очень удобно распылителем. Вот этим. Ух ты, он фиксируется. Круче, чем этот. Вот. Потом мне цветочки опрыскивать пойдет. Плохо фиксируется.
там большие, маленькие, разные. Гуляет. Ночью у нас был страшенный ветер, ураганный. Делов немножко нам поделал. Сейчас покажу. О, какой ветер был. Даже блок скинула. Блок-то ладно. А железо у нас, видите, как все раскидало. Смотрю, главное, машину не поцарапала. Вроде нет. Вроде нет. Единственное, что вот там погнуло уголок. Ой, какой ветер был. Железо убрали, там погнуто у двоих только уголки. В принципе, ничего страшного. Не подумали мы накрыть его, чем-нибудь прижать. Так, все убрали. Хожу, обхожу, что еще понатворил этот ветер. В принципе, все нормально, но вот еще вот тут у окна что-то прилепилось. Что-то врезалось. Кусочек отлетел у меня. Весной надо будет подкрашивать. Почему отлетело? Может, что-то прилетело, отскочило, улетело. Непонятно, в общем. Сейчас пока тише гладь. Но сегодня опять предупреждение. Даже вроде как напугали смерчами. Темно, наверное, конечно, но все равно уже, наверное, будет заметно. Вот, начали шпаклевать. Еще не подсохло, конечно, но когда подсохнет, будет беленькая стенка. В общем, сделали, можно сказать, вот эту стенку, начали эту. Андрей, с чего еще сегодня поделать, я уже приду с работы, вам покажу какие результаты, но уже вырисовываться, да, что-то комната. Вот. Так, ну ладненько, мне надо бежать на работу. Что еще Андрей сегодня поделать, я вам покажу уже, когда приду с работы. Процесс, конечно, этот не быстрый, но потихоньку уже продвигается. Спасибо за просмотр. Не забывайте ставить лайки для продвижения моего канала. Увидимся в следующем видео. Всем пока-пока.